будущее, не нищее будущее, сохранить все лучшее, избавиться от всего худшего, избавиться от беззакония, но сохранить, говорим, как я понимаю, у нас на связи Анатолий, он рабочий из Беларуси. Анатолий, приветствую вас. Добрый вечер. Вы с легендарного Белаза? Да. Ну, рассказывайте, как у вас дела, как забастовка, какое настроение в коллективе, что думаете о происходящем? Сейчас расскажу. Понятно. Красавцы.